Заслуженный артист России, лауреат прижал конкурсов. Михаил Эскин. Будь так. Город. Так, ну сейчас город, а вот сейчас я город вам не буду называть, потому что вы, вы все каждые лето бываете в те краях. Где вы? Куда вы есть в отпуск? На Алтай. На Алтай это уже хорошо. А вы куда? Красно... О! Вот оказывается, куда? Уже ближе. Но все-таки Кубань нам всегда была родной и близкой. Правда? Давайте. Итак, кубанский краснодарский композитор, лауреат премии администрации Краснодарского края в области культуры Василий Волченко над рекой Кубань.